29 вересня у палаці культури і творчості міста горішні плавні відбулися урочистості з нагоди дня працівників освіти. Привітати освітян з професійним святом завітали народний депутат України Костянтин Живаго і міський голова Дмитро Биков. Звертаючись до освітян міста, Костянтин Живаго зауважив, що для нього день учителя подвійне сімейне свято, бо в родині є два педагоги. Нардеп побажав педагогам здоров'я, терпіння, великої поваги, сімейного щастя, тепла, доброти, миру нашій країні на нашій землі. Міський голова Дмитро Биков, користуючись нагодою, подякував народному депутату Костянтину Живаго за привітання та за вкладені кошти в міську галузь освіти. Це і дитячі садки, і загальноосвітні школи, і школи естетичного виховання. Добрий вечір, Добривечір. Булю суді. И, наверное, по счастливой случайности сегодня я оказался здесь, по двери вашего профессионального праздника. Обязательно, сто процентов приурочено именно к этому. Мы проводим сегодня собрание выездное совета директоров, которое проходит раз в год здесь, на Полтавщине, в Комсомольске, на Полтавском горно-оборотительном, Ересовском горно, горно комбинатах. Я, безусловно, не применил этой уникальной возможности приехать и поздравить вас на этот очень важный знаменательный концерт, посвященный вашу честь. Для меня для меня учителя особенно близок, потому что в моей семье мама-преподаватель, учитель младшей школы, которая, конечно же, уже на пенсии, испытывает свои проблемы со здоровьем, но при этом при всем остается любимой мамой любой, любая другая мама и, самое главное, любимым учителем. Моя супруга сегодня тоже преподаватель университета, которая преподает международную экономику в Киевском национальном экономическом университете. Поэтому это мой двойной семейный праздник. Я всегда очень волнительно говорю об этом, потому что я понимаю многие, знаете, чаяния нужды, которые вы обсуждаете в профессиональной среде, вы обсуждаете в семейном кругу, вы обсуждаете с учениками, вы обсуждаете с родителями учеников. Это очень важно, потому что вы носители будущего, вы образовываете те новые поколения, которые должны строить сильную страну, сильный регион, сильный город, сильные производства, сильные социальные объекты предприятия, общества, которые должны по-настоящему делать наше общество сильным. Сильным, уважаемым, тем, которому с уважением относятся на международной арене, которого в какой-то мере побаиваются дипломатически, политически и военным образом. Вы по-настоящему та светочь, которая носит и приносит светлое, доброе, ценное всем нам, ну и, конечно, будущим поколениям, от которых мы все будем зависимы. Мы сегодня взращиваем, выращиваем, образовываем тех, кто будет строить нашу страну и обеспечивать наше достойное будущее поколений старших, поколений работников сегодняшнего дня, поколений, которые сегодня отвечают за то, каким будущее станет завтра. Что я хотел бы пожелать вам и что мы пытаемся делать для того, чтобы все эти наши пожелания воплощались в жизнь. Вы знаете, что для предприятий группы Форекс, для меня лично, как народного депутата, который благодаря вашей поддержке является, является вашим представителем в парламенте долгие годы, для меня особенно важно поддерживать сферу образования, культуру, спорт. И вы знаете, что сфера образования это, наверное, самый большой сегодня рецепиент, бенефициар, получатель всей той нашей помощи, которую мы в состоянии сегодня мобилизировать и которые мы в состоянии предоставить образовательному процессу, образованию, и вам, дорогие учителя, в частности. Я могу откровенно и с полной уверенностью сказать, что, наверное, 70% всех денежных средств, всех ресурсов, которые мы находим сегодня, это те ресурсы, которые вкладываются в образование, в образование младшее, в образование среднее, в образование культурной культуры. И я горд этим очень сильно, потому что... Начиная 18 лет тому назад, выступая перед вами и начиная говорить о всех, что называется, преимуществах образованного общества, я мечтал, мечтаю и, безусловно, буду мечтать, чтобы наши дети, наши подрастающие, будущие поколения по-настоящему отличались особой интеллигентностью, образованностью и возможностью абсолютно... Нестандартно смотреть на нашу жизнь, добиваться всех тех результатов, которых позитивных, положительных результатов, которых мы от них ожидаем. И ваша лепта в этот результат, безусловно, самая большая. Поэтому это наш священный и по-настоящему ответственный долг. Помочь вам воспитать тех людей, которыми мы все с вами будем гордиться. Чего я хотел бы пожелать вам в этот праздник: здоровья! безусловно, терпение с детьми всех возрастов, всех поколений. Безусловно, огромного уважения, семейного счастья, тепла, доброты, мира в нашей стране, на нашей земле. Это, безусловно, будет упрощать все наши задачи, улучшать общее настроение в обществе и в любом профессиональном деле. Я бы хотел пожелать хорошего бюджета городского, в который мы платим налоги, который в будущем будет обеспечивать адекватные расходы, связанные с важным, уважаемым образованием, которое вы даете детям. Я хотел бы пожелать экономического развития, которое в нашей стране, нашему региону, которое, безусловно, трансформируется в высокие налоги всех бюджетов. Потому что не только важен бюджет городской, очень важен бюджет государственный. Очень много государственный бюджет привносят производственные, образовательные воспитательный процесс. Я бы хотел пожелать вам, как уже я это и на сайте тоже написал, по-настоящему благодарных учеников, а вместе с ними и благодарных родителей. Здоровья вам, всего самого наилучшего в этот профессиональный праздник, счастья, удачи, успехов и всего того самого наилучшего, что вы сами себе в этот праздник желаете. С праздником! Уважаемые педагоги, работники сферы образования, поздравляю вас с Днем учителя. У нас сегодня действительно есть повод для гордости. Традиционно занимает лидерские позиции в сфере образования области и Украины. Свидетельством тому есть многочисленные победы ваших воспитанников на областных и всеукраинских конкурсах, олимпиадах. И всегда приятно отмечать высокий уровень общей сферы образования в нашем городе. Очень важно сегодня для молодежи, которую вы выпускаете во взрослую жизнь, иметь хороший такой стартовый капитал знаний, который позволяет с уверенностью продолжать жизнь уже во взрослых условиях, независимо от того, решит выпускник получить высшее образование или среднеспециальное, или пойти в колледж. Все равно та база, которая сегодня дается в наших школах, это довольно хороший задел для того, чтобы получить хорошее образование, хорошая специальность и быть хорошим жителем нашего города, хорошим гражданином Украины, иметь хорошую высокооплачиваемую работу и делать все, чтобы наш город и наша страна шли в светлое будущее. Я, пользуясь случаем, хочу поблагодарить лично Константина Валентиновича, который в своем плотном графике, тем не менее, нашел время для того, чтобы приехать и поздравить вас с праздником, потому что огромные средства за последние годы вложены именно в сферу образования, это и детские сады, и школы, и школы эстетического воспитания. И я думаю, что мы Константина Валентиновича не подведем и будем наращивать те темпы высокие, которые мы уже взяли. И хочу сказать для информации, что и Константин Валентинович, и Виктор Викторович закончили школу золотой медали. Желаю всем здоровья, процветания всей сферы образования в нашем городе, хороших, благодарных учеников и всего наилучшего. С праздником! До працівників освіти міста з привітаннями та побажаннями творчих здобутків і успіхів у праці звернулися директор з управління персоналом і побуту приватно-акціонерного товариства полтавський гірничо-збагачувальний комбінат Олена Боченко, начальник відділу фізкультури і спорту Віктор Подрезан, начальник відділу культури і туризму Ірина Зеленська та головний лікар поліклініки медичний центр ПМСД» Аліна Ковпак. Дорогие учителя, дорогие преподаватели лицея, колледжа, техникума, от всей души примите поздравления от всех трех горнообогатительных комбинатов Полтавского, Ерестовского и Белановского. Я слушаю выступления Константина Валентиновича и Дмитрия Геннадьевича. Ну, что, что еще добавить? Добавить на самом деле есть что я хочу отметить, что за последние, наверное, два года наше партнерство не просто укрепилось, оно несколько видоизменилось. И если раньше мы взаимодействовали только в формате материальной помощи, укрепления материальной базы, школ, садиков, училища, то сегодня можно говорить о том, что наши отношения изменились, и они стали партнерскими еще и по сути. Да? открытие в этом году отраслевого класса Фрекспа, да, который ориентирован на профориентационную работу. Наши взаимоотношения в плане развития каких-то дополнительных программ для учеников говорят о том, что сегодня действительно мы единый организм, мы та большая семья, находящаяся в одном городе. И если раньше говорили, что семья и школа воспитывают личность, то, наверное может быть, это не скромно, но я хочу сказать, что, наверное, семья, школа и Ферекспо сегодня настолько вместе влияют и пытаются помочь в воспитании и в образовании будущего поколения, что это не, не может нас не радовать. Что, что важно сегодня, наверное, для каждого родителя, это отдать своего ребенка в садик, в школу лицей или в технику и знать что с ним все будет хорошо что он будет находиться в безопасности что у него будут хорошие учителя которые будут вкладывать всю душу все свои ресурсы и возможности в его развитие и сегодня я думаю, что большинство родителей могут смело сказать, что они действительно спокойно отдают своих детей в школу, в садик. И они знают, что они будут не просто находиться в безопасности и будут накормлены. Они получат действительно достойное образование. Нам э, очень приятно, когда э, бывшие ученики школ, а уже там, закончившие выпускники лицеев, вузов возвращаются и приходят на предприятие группы Форекспо. И когда они заполняют свою анкету, они с гордостью сообщают, какую школу они закончили и обязательно указывают. Знание английского языка upper intermediate. И я это отмечаю, мне очень это приятно. Пожелать вам хочется сил, энергии, вдохновения не бояться того, что происходят изменения программ, потому что уже, наверное, вам бояться нечего, они происходят очень часто. А нам всем добра мира и также дружно взаимодействовать и быть в партнерстве, как это сегодня. С праздником вас еще раз! Доброго дня, шановные, дорогие мои коллеги и гости! Вечерое сердце витаю вас с нашим профессийным святым днем Працівників освіти. Сьогодні в нашій галузі працює більше 1200 працівників. Із них половина 650 це педагогічні працівники. Сьогодні ми маємо з вами здобутки, що наші вчителі мають звання. У нас працює два працівники освіти, які мають звання заслужених працівник освіти. Два вчителі, вчителі заслужених України. Ми маємо сьогодні 60 вчителів і вихователів, які мають значок відмінник освіти України. У нас сьогодні більше 140 вчителів і вихователів мають звання вчитель або вихователь-методист. І завдяки зусиллям всіх наших працівників ми маємо величезні здобутки. Ви знаєте, кожного року у нас є свято твоє майбутнє Комсомольське». То з кожним роком у нас кількість дітей, і вчителів, які мають перемоги, збільшується. Сьогодні таких дітей особистій, першості і командні, ми маємо більше 130 чоловік. Ми маємо переможців конкурсу учитель року. І не тільки переможців, і лауреатів, які входять в п'ятірку кращих вчителів нашої Полтавської області. Ми маємо з вами величезні здобутки. Наші учні. Мають результати вступу до вищих навчальних закладів. Цей відсоток становить від 70 до 80 кожного року. А медалісти стовідсотково вступають у вищі навчальні заклади. І це завдяки вам, завдяки вашій наплегій праці, завдяки вашому розуму, вашому відношенню до наших дітей, завдяки вам, які людям, які вміють знайти той шлях до кожної дитини. Розвити мій таланти і здібності. Я дякую вам за вашу роботу. Я дякую вам за те, що ви кожного дня, не дивлячись ні на які погодні умови, ні на який стан вашого здоров'я, приходите на роботу і плекаєте наше майбутнє. А нам так хочеться, щоб наші діти були щасливіші від нас, жили краще від нас, щоб вони могли досягти своєї найзаповітнішої мрії. Вітаю вас із святом. Бажаю вам найміцного здоров'я. Я бажаю вам творчих пошуків і злетів. Я бажаю вам душевного спокою і творчого неспокою. Я бажаю, щоб вас вдома зустрічали щасливі ваші рідні, щоб у вашій сім'ї був затишок і тепло. Я бажаю, щоб вас поважали, ваші учні, ну і кажуть, як були благодарними родителями. Шановні колеги, ми намагаємося вам над головою. І я хотіла б, щоб ви з радістю кожного дня йшли на роботу, але ще з більшою радістю поверталися до себе удалюки. і у домінки і свято вас. Добто, вас радий, Доброго дня, вима, шановна освітянська родина, я щиро вітаю вас, з професійним святом. Я бажаю вам добра, щастя. Особистого і професійного. Я вважаю, що та глибока мудрість, яка у вас є, обов'язково була передана дітям, і нехай вас повсюду супроводжує успіх. Нехай те добро, ті знання, і серце, і любов, яку ви даруєте дітям, повернеться до вас обов'язково вдячністю батьків, вдячністю. І оцінкою громади. З святом! Шановні колеги, дорогі педагоги, від імені усіх працівників галузі культури від себе особисто. Дозвольте привітати всіх вас з нагоди вашого професійного свята. Звичайно, що ми приєднуємося до тих побажань, які вже прозвучали з цієї сцени. Але користуючись нагодою, я би хотіла подякувати усім вам за ту творчу співпрацю, яка склалася між нашими гаузями. До речі, між нашими галузями дійсно є багато спільного. Ми також навчаємо, навчаємо хореографії, вокалу, образотворчому мистецтву, музиці. І головним у нашій з вами професії, у нашій роботі є наші діти яким ми віддаємо частиночку кожного свого серця, в яких ми вкладаємо свою душу. Тож, дорогі колеги, я бажаю вам, учнів талановитих. Я бажаю, щоб наші діти у своїй роботі, своїми досягненнями, завжди дарували вам гарний настрій, щоб ви завжди пишалися нашими дітьми. Звичайно, що хочеться всім вам побажати. Мощного-мощного здоровья, вдохновения, добробуту, славы у ваших родинах и святого вас. Уважаемые коллеги, мне очень приятно быть сегодня с вами. Не очень приятно, потому что так случилось, что как бы сошлись звезды на небе. Хотел вас поблагодарить, поздравить и поблагодарить. Поверьте, я годы, которые мы с вами вместе работали, это четыре олимпийских цикла, принесли нам очень много, буквально фейерверк спортивных побед. Но все мы родом из детства. И мы всегда помним ту, те команды, которые звучали у нас, равняясь смирно направо в обход спортивного зала шагом марш. Это потом, когда наши спортсмены поднимаются на пьедестал почета, когда поднимаются Флаг нашей страны и тысячи людей стоят и по стойке смирно слушают гимн нашей Родины. Мы должны помнить, что в жизни этих ребят был первый шаг. Первый шаг, который они сделали в школе, который их повел к победам и в жизни, и в спорте. С праздником вас! Добрый день! Мы очень рады, что сегодня в этом зале мы с удовольствием Разделяем ваши, ваши, ваш сегодняшний большой праздник. Медицинская общественность города очень просила передать поздравления. Самое лучшее пожелание всем вам, всем вашим семьям, семьям чтобы у вас все было хорошо. И еще знаете, всегда спокойны наши жители, наши мамы и папы, отводя деток в школу. Потому что рядом с прекрасными педагогами... Там працюють медичні працівники, тому ви завжди можете бути спокойними. Ані получать прекраснеше образування і їх наконять, щоб вони на у нас здоровими. Підружні оплески присутніх. Секретар міської ради Сергій Дорота, начальник відділу освіти Ірина Шошина, завідувач міським методичним кабінетом Світлана Негода. Вручили педагогам грамоти, подяки і дипломи різних рівнів. Після цього в урочистій атмосфері освітянська громада міста Горішні плавні привітала молодих спеціалістів, які в 2016 році влилися в дружну педагогічну родину. З нагоди професійного свята освітян своїй чудові виступи присутнім дарували дитячі творчі колективи міського палацу культури та творчості. Особливим святковим дарунком для присутніх став виступ співака, рок-музиканта, переможця телепроекту Ікс Фактор 2 Віктора Романченка. Він не лише виконував авторські пісні, а й спілкувався з педагогами зі сцени. Драйвовим завершенням концерту стала пісня The Show Must Go On з репертуару групи Квін. Освітяни нашого міста були в такому захваті від цієї пісні, що увімкнули ліхтарики на своїх мобільних телефонах, підтримуючи виступ співака. Дякуючи Вікторові Романченку за виконання неперевершених відомих хітів, заступник міського голови Надія Угнічева відзначила, що впродовж усіх попередніх років жодному виконавцеві не вдалося так підірвати глядацьку залу, як це зробив він. Наостанок Надія Угнічева подарувала співаку квіти від імені всієї освітянської громади горішніх плавнів. Віктор, я думаю, що це буде думка всіх, хто сьогодні присутній в цій залі. На цій сцені було дуже багато талановитих людей і багато зірок. Але ви сьогодні перевершили всіх. Я так да. Спілян, яка зібралася сьогодні в залі. Дозвольте подякувати вам за це свято позитиву, за те розмаїття талантів. Вам фізруку за фото і співати за паликанням. Дякую